То представтесь, будь ласка. Біліцька Ілляна Анатолійна. Ви мати Андрія Білецького, да, я... лідера громадської організації Патріот України, який кілька років вже незаконно утримується в панітенціарній системі. Розкажіть, будь ласка, про його теперішнє положення і скандал з його зникненням. Я мама Андрея Белицкого, правильно сказали, лидера Патриота Украины, который является составляющей частью правого сектора. Более двух лет мой сын и другие члены Патриота Украины находятся за решеткой. Идет след, шло следствие, теперь идут суды. До сих пор сын мой содержался в, в Холодногорском СИЗО. Но после событий на Грушевского его стали ну, просто прессовать. После, он получил 7 суток карцера абсолютно ни за что. Его ежедневно вводили с камеру в камеру. А 10 числа его вывезли в Диканевскую Колонию. Диканевская колония ⁇ это при Диканевской колонии есть СИЗО временного содержания. То есть там сидят люди, которые уже получили свой срок и ждут либо апелляции, либо касации. Белицкий ⁇ это единственный в этом СИЗО человек, который сидит там без приговора. Ему, у нас 20, 24, 26 будут суды проходиться. Ему надо сейчас готовиться к судам. Никакой возможности, естественно, нету. Я очень прошу общественность, а особенно СМИ, обратить внимание на эту ситуацию. Дело в том, что в пятницу вчера появилась информация, что корреспонденты попытались дозвониться в колонию и узнать, содержится ли там Белицкий. Им сказали, что Белицкий не содержится. В Холодногорском СИЗО его нет, в Диканевском СИЗО как они сказали, нет. Мы ничего не можем узнать, потому что выходные и никому дозвониться нельзя. Я очень переживаю этот момент. Я думаю, я, я не знаю, где мой сын, что с ним и жив ли он, если честно, вообще в понедельник будет суд. Ну, если привезут, на суд привезут. Но на данный момент мы ничего не знаем о его местонахождении. Поэтому большая просьба к СМИ обратить на это внимание, дать широкую огласку этому факту. И только это поможет вот сейчас спасти Белицкого от какого-то противоправного действия со стороны тюремной системы. А он сам там утримується? Чи может с Олегом Однороженком? не Нет, одного. Его перевели одного. Олег Однороженка до сих пор находится в Холодногорской СИЗО. А в каких условиях они останнім часом утримались там? Ну, условия, знаете, одинаковые. Камеры по 20-30-40 человек. Но сейчас в Холодногорском СИЗО очень много выпустили людей, поэтому оно разгружено и как бы меньше. Вот. Ну а потом вы знаете, Андрей, когда мы на свидание приходит, я мама, и правду от него узнать тяжело, он меня щадит и пытается меня успокоить, сказать, что все хорошо. Вот. Ну, в правому сектору обращаюсь тоже ко всем обратить внимание на этот факт беспрецедентный то что по абсолютно сфальсифицированному делу это даже дело полностью разбито нашими адвокатами каждый пункт обвинения разбит и вместе с тем все равно нам говорят он будет сидеть и будет сидеть долго В які офіційні інстанції ви звертались от, з приводу цього цієї а, проблеми? Ми обращались во всі інстанції, починаючи від генерального прокурора Ну, Короче, ми письма отправляли, я говорю, пачками. Угу. Всі вони возвращались в Харків, вот, в следственную группу, а там говорили, все хорошо. Вот, была создана следственная группа, 17 человек для, для вот этого дела, в которую ходили полковники, подполковники. И следователь был из Киева, следственного управления. Но когда показали дело обыкновенному следователю, он просто схватился за голову, потому что ну, он говорит, что это невозможно настолько ошибиться. Можно только сфальсифицировать. Вот. Все дело абсолютно сфальсифицировано. И это я могу доказать, так как я являюсь общественным защитником. То есть я дело изучаю полностью. Я все 22 тома дело изучила. И вы знаете, вообще непонятно, почему сидят ребята. Скажите, какие народные депутаты вам помогали и помогают на, на, разе, на данный момент? Вы знаете, помогали чем? Раньше помогали поруками, но все поруки суд отклонял. Вот. Порубий помогал, Павловский помогал, это можем сказать. А сейчас нет, сейчас нам никто не помогает. И мы вот, вот оно дело сфальсиф... сфальсифицировано, а вот мы все равно получим, как нам говорят, под... срок. И большой срок. А вот. сколько на раз я ему ну, обвинувач... До 15 лет. До тобто 15 лет. Вышка по Да. Вот. От 15, вернее, до, до, ну, до пожизненного. На пустом месте. В этом э, в конфликте, который э, рассматривается в деле, Андрея вообще не было. Это доказано самими СБУшниками распечаткой э, разговора, его распечаткой и биллингом. Доброе, дякую, держитесь.